Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы опять возвращаемся к секретам Уильяма О'Нила, секретам успеха или ключам успеха, это можно назвать как угодно. И мы сейчас с вами просмотрим очередной секрет, который гласит как «учись анализировать детали». Это шестой уже секрет из той серии, которую мы с вами все проходим. Я надеюсь, что вы смотрите, изучаете это все и берете на вооружение для того, чтобы использовать в своей практике, в своей жизни. И это достаточно важно, и хотелось бы, чтобы это не утонуло в суе. Еще я хотел бы еще раз отметить, что начиная вот с этого выпуска видео, я не буду добавлять обзор биржевой картинки дня, как это я делал раньше, а она будет выходить отдельным видео, и я уже объяснял, почему я это делаю. Я это делаю для того, чтобы создать гибкость, потому что не каждый день он одинаков, да? Иногда бывают биржевые дни очень спокойные, которые они, в общем-то, даже и не нуждаются в каком-то специальном обзоре. Иногда некоторые биржевые дни бывают достаточно волнительными и очень активными. И, конечно же, хотелось бы в этот момент выпустить какое-то видео и показать, что происходит на бирже. Ну и плюс, конечно же, чтобы ролики не получались очень длинными, потому что длинные ролики люди не очень любят смотреть. Поэтому мы будем теперь так и поступать. То есть создается некоторая гибкость. Поэтому я хочу, чтобы вы не переживали. Мы будем продолжать делать биржевую фотографию дня, да, то есть фотографию биржевого дня, но отдельным видео. Это будет удобно, и можно посмотреть там небольшое короткое видео, что случилось за тот или иной день. Ну а по субботам мы, как обычно, будем делать нормальное видео, которое уже будет просматривать биржевую картинку недели. Ну, а сейчас я бы хотел напомнить, чтобы было понимание, напомнить все 10 секретов успеха от Уильяма О'Нила. Давайте мы сейчас их просмотрим, и потом уже вернемся и детально разберем очередной секрет успеха номер 6. Это «учись анализировать детали». Давайте посмотрим. Итак, учись анализировать детали. Это главная тема нашего сегодняшнего обзора, очередного секрета успеха, который у нас проходит под номером 6. И посмотрим некоторые взгляды и некоторые подразделы. Ну, таким, в общем-то, подразделом, который у нас сейчас будет, или он обозначен у нас для нашего обзора, он называется «критичное значение мелочей». И мелочи в бизнесе стоят очень дорого. По большому счету, ничего не должно ускользать от внимания бизнесмена или делового человека, если особенно вы руководите какой-то компанией. И достаточно важно за всем следить, потому что мелочь может привести к критичному, иногда, в общем-то, ну если уж не обрушению бизнеса, иногда это бывает и обрушение бизнеса, но к очень критичным ошибкам, то есть ошибки, они дорого стоят. Давайте посмотрим. Ряд самых дорогостоящих ошибок происходят тогда, когда мы забываем о мелочах. Не фиксируя важные детали, мы принимаем ошибочные решения. То есть, если мы не знаем что-то важное, что-то, казалось бы, это деталь некоторая, и она вдруг ушла из нашего внимания, мы можем принять ошибочное решение. Ну, это действительно, и в биржевой торговле это очень важно. Что-то не заметишь, что-то пропустил, и вдруг ты узнаешь, что, оказывается, эта ошибка дорого стоила, и позиция начинает обрушаться. Либо очень часто фрилансеры, то есть люди, работающие на себя, что-то не заметили, и оно, в общем-то, приводит к очень серьезным последствиям. В некоторых профессиях детали определяют в принципе успех. И к такой профессии, например, относятся бухгалтеры. Бухгалтеры не могут позволить себе проводить время на рабочем месте в течение рабочего дня без изучения налоговых форм и подтверждающих документов.
Вы знаете, что сейчас бухгалтеры все больше и больше работают как фрилансеры. Они обслуживают, если раньше бухгалтер сидел на предприятии, там сидел, как иногда говорили, ничего там не делал, в циферках копался, да, то сейчас, когда налоговые отчеты начинают занимать большое место в жизни людей, и в Америке это было всегда, а сейчас я знаю, что и в России начинает это принимать все большие и важные формы, то поход к бухгалтеру имеет важное значение, и как бухгалтер рассчитает вашу налоговую декларацию, это, в общем-то, может привести либо к большому успеху и удаче лично для вас, как клиент такого бухгалтера, либо к проблеме, если он неправильно посчитает, а будет проблема у вас, будет проблема сразу же и у бухгалтера, и сразу начнется очень много, так сказать, последствий неприятных. Так вот, бухгалтерам платят, чтобы они сосредотачивались на деталях и точно подсчитывали цифры. Как же бухгалтеры учатся быть ориентированными на детали? И не только бухгалтеры, мы сейчас бухгалтеров берем просто как пример, а есть же и другие профессии, где детали крайне важны. У инженеров, например, да и когда мы идем, как консультанты, идем к клиенту, если мы не учтем какие-то детали, то мы неправильно составим, предположим, финансовый план или же неправильно составим инвестиционный портфель, и он может привести к серьезным проблемам. Почему мы и говорим, что, пожалуйста, обращайте на это большое внимание. Так вот, ориентация на детали начинается с жесткой концентрации и тренировки интеллектуальных способностей к исследованиям. Не забывайте об этом. Мы уже говорили, что, пожалуйста, читайте много и занимайтесь исследованием, по-английски research, да, то есть нужно действительно, сейчас в эпоху интернета это делать достаточно просто, можно много найти там маленьких подпрограмм, которые помогают изучить детали, посмотреть просто информацию по деталям, которая позволит вам сориентироваться на те или иные моменты, а если вы составляете финансовый план для клиента, то это вообще идеальная ситуация. Не забывайте это смотреть. Потому что я знаю, что очень многие люди упускают эти детали, делают ложные предположения, потом кладут их в основу как факт, и, основываясь на ложных предположениях, считая их фактом, идут к клиенту, начинают что-то ему говорить, и вдруг через какое-то время, иногда через месяц, иногда через год, а иногда через несколько лет, выясняется, что предположение было сделано ложно, и весь финансовый план сыпется просто из-за того, что было сделано неправильное предположение. Поэтому детали очень важны. Поэтому тренируйте свои интеллектуальные способности работать с деталями. Так вот, такие люди, сначала очищают свой разум, а потом ищут нужные ответы на ключевые вопросы. То есть освободите свою голову от ненужных вещей и приступайте к исследованиям, как я уже говорил, либо по интернету, либо берете книгу, либо берете, очень хорошо помогают такие вот вопросники, которые вы готовите для своего клиента, если вы занимаетесь с клиентом в той или иной области. Раз уж я говорю про финансовое планирование, то в области финансового планирования очень важную роль играют вопросники. Так вот, они синтезируют после этого множество клиентской информации и выдают готовые ответы. Если же мы говорим про бухгалтера, то они выдают готовые налоговые декларации, которые успешно проходят проверку. А если мы говорим про финансовый план, то детальный план, он успешно начинает реализовываться, и клиент к нему прикипает, то есть держится этого финансового плана, и, реализуя его, решает свои собственные задачи, а вы, как его консультант, получаете вознаграждение за это, не только иногда в виде комиссионных, но часто это просто в хороших отношениях и в рекомендациях, которые вы получите после этого. Конечно, бухгалтеры делают ошибки, как и все остальные, такое бывает. Но давайте посмотрим ниже 6 советов, и тогда вы будете способны исполнять работу без ошибок и вылавливать детали, которые другие пропускают. А это уже, когда другие пропускают, а вы способны это делать, называется конкурентоспособность. То есть
по сравнению с остальными людьми вы начинаете быть конкурентоспособными, а значит на рынке вы занимаете лучшее место, вас рекомендуют, к вам идут люди, опять-таки не только в области бухгалтерии, но и в других областях работы, и вы получаете больше, то есть вы зарабатываете больше. Итак, совет первый. Используйте специальные процессы в работе. То есть, если вы участвуете в повторяющихся задачах, а такое у консультантов сплошь и рядом, одна и та же рутина, одни и те же вопросники и так далее, то умиротворенная природа работы может привести к самоуспокоенности. То есть, когда вы одну и ту же вы исполняете задачу, то вы как-то самоуспокаиваетесь, и в этот момент коварный разум, коварные уголки разума могут заставить вас пропустить важную деталь. Остерегайтесь того, чтобы рутина ослабила вашу остроту ума. Как и бухгалтеры, так и финансовые консультанты, они должны подходить творчески. А если вы идете по рутине, одно и то же, и вы вот предлагаете по рутине, вот сделали клиенту, на получи, сделали, на получи. А в детали, они же разные клиенты, и вдруг получается, что вы не так что-то сделали, потому что упустили, что у клиента сыну 1 год, и вы забыли, что он должен учиться в университете, а старшему сыну уже 16. Такое бывает, 15 лет разницы между детьми, и это не редкость. А вы одинаково стали составлять ему финансовый план для того, чтобы дети пошли учиться. Все. Вы подошли рутинно, забыли, острота ума ушла. И таких деталей очень много может быть. Там накладывается. Сейчас я не буду рассказывать, как составлять финансовые планы. Это совсем отдельная история. Это надо приходить уже учиться. Учиться ко мне, учиться у наших консультантов, ведущих в нашей компании. Поэтому по видео я не буду рассказывать, как составлять правильно финансовые планы. Я сейчас говорю про детали. Внедряйте процессы, которые улучшат вашу производительность и уменьшат количество ошибок. Разрабатывайте надежные системы, такие как меры контроля качества или выборочные проверки вашей продукции, которые помогут вам усвоить соответствующие детали. То есть проверяйте после того, когда вы что-то сделали, подготовили, сделайте выборочную проверку. А может быть, вы ошиблись в чем-то, и какая-то деталь утекла с вашего взгляда. Поэтому обязательно выборочно проверяйте свой окончательный уже результат. В моей профессии вы должны убедиться, что у вас все цифры совпадают и выстраивается баланс, говорит Майк Сака, сертифицированный бухгалтер в Вустере, это город такой Вустер, штат Массачусетс. И он говорит, что для него уже сейчас это 33-й текущий сезон отчетного периода, как бухгалтера. И главное, что я делаю всегда, уделяю максимум внимания деталям. Это очень важно. Второй совет – объединяйтесь. Что это означает? Помните, я много раз говорил и в предыдущих секретах успеха, полагайтесь на своих коллег. Создавайте команды, сделайте перекрестные проверки и внимание. Поэтому заручитесь помощью коллег, чтобы они помогли протянуть руку помощи вам, и всегда оказывайте помощь своим коллегам. Вы окажете помощь, и вам окажут помощь. Наблюдательный, дисциплинированный сотрудник может оказаться бесценным в обеспечении дополнительного уровня контроля. Поэтому не бойтесь обращаться к старшим товарищам, партнерам и скажите: посмотри, пожалуйста, не упустил ли я чего? А я проверю твою работу или твой результат, твою бухгалтерскую отчетность, либо финансовый план. Может быть, мы что-то не заметили и что-то вышло с нашего взгляда. Это важно тоже. Ну вот как бухгалтера говорят, мы используем цветные карандаши, чтобы убедиться, что увидели то или иное число, рассказывает Сака. Один из нас использует один цвет, а затем рецензент использует другой цвет при просмотре того же материала. Великолепная идея. Великолепная. Да, и это не обязательно бухгалтер. Сделали финансовый план, распечатали его и прошлись по нему, допустим, синим карандашом.
положили его на стол своему другу, вашему старшему, может быть, товарищу, партнеру, и попросили: посмотри, что у тебя выпало, что у меня выпало из взгляда, может быть, ты что-то заметишь. И он красным карандашом уже что-то делает, и сразу же получается очень хорошая картинка. Видите, как здорово? Следующий совет, третий: освежайте свой разум. Даже если вы обладаете высшими способностями к концентрации, что, в общем-то, не все умеют, вы, возможно, в конечном итоге устанете выполнять кропотливую работу, такую как подготовка сложных налоговых деклараций. А финансовые планы тоже очень кропотливая работа, и тоже от нее можно устать. И в какой-то момент времени концентрация пропадает, взгляд замыливается, и детали могут просто ускользнуть. Принуждение в этот момент времени заставлять себя дальше все это делать, да, вот вы уже все устали, оно сжигает вас, если вы будете работать в жестком режиме. Может привести к контрпродуктивности, особенно в горячий сезон. Для бухгалтеров это налоговый сезон, для финансовых специалистов тоже какие-то могут быть такие авральные сезоны. И когда вы сталкиваетесь с жесткими сроками, это может опять-таки привести к ошибке. Поэтому иногда нужно перезагрузиться и посмотреть на свое дело свежим взглядом, рассказывает Сакка. Ситуация сама подсказывает, когда нужно сделать перерыв, чтобы потом вернуться к делу опять. Если вы спешите и не хотите делать перерыв, это как раз-таки то, что ведет к ошибкам. Знаете, очень часто бывает, что вы аврально, надо то, ответить на письма, сделать какие-то запросы, прочее, все идет валом. И кажется, все, нет возможности все это разгрузить, разрулить. Сроки поджимают. В любом случае, мой вам совет: сделайте перерыв. Как бы сроки не поджимали, сделайте, выйдите, подышите свежим воздухом, кто курит, перекурили и так далее. Освежите свой разум, и потом, возвращаясь к работе, вы можете увидеть очень многое. Я могу в частности сказать, что у меня бывали ситуации, когда я понимаю, что у меня буквально 1-2 дня для того, чтобы что-то решить и разрешить какую-то задачу, я в любом случае вечером останавливался, с утра на свежую голову брал ту же работу, которую я делал вечером, и очень часто обнаруживал достаточно серьезные иногда ошибки, которые здорово помогают утром увидеть и их исправить. Классная вещь. Поэтому имейте способность освежиться и перезагрузиться. Следующий, 4-й совет: устанавливайте для себя высокую планку. Установите высокие, четкие ориентиры на переваривание каждой детали, не сдаваясь. То есть четко, пока я не разберусь в той или иной детали, в той или иной информации, дальше двигаться нельзя. Некоторые из самых больших головных болей возникают из-за суетной невнимательности. То есть вы просто быстро проскочили, а иногда я знаю людей, которые просто по диагонали движутся по страничке и все пропускают. Даже те же самые вопросники у финансовых консультантов по диагонали пробежались и упустили. Поэтому обязательно четко для себя составьте некую процедуру. Я должен двигаться вот так и так, и останавливаться на таких-то деталях обязательно, пока в них не разберусь. Поэтому устанавливайте для себя планки эти. Простая ошибка в учете, такая как неточный перенос числа, может привести к волновому эффекту, или эффекту домино, если хотите, говорит Сакка. Один небольшой сбой может в итоге привести к более серьезным и неразрешимым проблемам, поэтому проявляйте бдительность с самого начала. А бывает так, что вначале что-то упустил, где-то в середине вдруг видишь, опа, не стыкуется, не пляшут цифры, не подходит финансовый план для клиента, что-то не то. И ты возвращаешься обратно, опять тратишь время, чтобы найти, а что же ты вначале пропустил, для того, чтобы финансовый план заискрил настоящими хорошими красивыми цветами и был работоспособный. Поэтому не упускайте детали.
Следующий совет. Убирайте отвлекающие факторы. Чувственная перегрузка может ограничивать ваше внимание к деталям. Если вы перекусываете за столом или заглядываете в телефон, вы можете отвлечь внимание от того, что важнее всего в текущий момент. Вот это да! Уж телефоны – это действительно вещь очень такая у нас. Особенно мобильные телефоны. Сегодня, в век мобильных телефонов, когда люди только и делают, что торчат в телефоне, боятся пропустить важное сообщение и прочее, и в это время выполняют свою работу. И что? В этот момент времени неизвестно. Мы не Юлии Цезарь, большинство из нас, и сразу два дела делать не можем. И если ваше внимание отвлекается на сообщение там, от любимой девушки или там, от какого-нибудь судебного пристава или еще от кого-нибудь, я сейчас не буду, уж там примеров можно множество привести, а вы в это время работаете над важной частью финансового плана, то финансовый план точно не получится нормальным и хорошим. Поэтому убирайте все то, что может вас отвлечь. Буквально из стола, отключайте телефоны. Иногда, может быть, нужно просто выключить компьютер и не сидеть в социальных сетях в этот момент времени, когда вы что-то делаете. Майкл Сесере, дипломированный бухгалтер в городе Кантон, штат Массачусетс, отключает свой телефон и отправляет оповещение по электронной почте, когда ему нужно сосредоточиться на работе. То есть не отвлекайте меня в этот момент времени. Я занят, и обижаться не надо. Я выполняю важный проект какой-то, да? Устранение потенциальных источников ненужных помех уменьшает вероятность того, что ваш разум отклонится от поставленной задачи. Уделите этому время, уделите внимание, и это однозначно вам поможет и сделает вас очень качественным, успешным специалистом в своей области. Слушайте и записывайте. Вот это действительно важный момент. Знаете, как Альберт Эйнштейн всегда говорил, лучше бледные чернила, чем светлая голова. Когда мы говорим сегодня, в век технологий, слушайте и записывайте, мы сегодня говорим, используйте технологии. То есть очень многие люди, я точно знаю, используют, сегодня с мобильными телефонами это достаточно легко делать, записывают свои речи, буквально свои мысли, а потом их слушают. Поэтому, когда мы говорим «слушайте и записывайте», это не всегда означает записывать только на бумагу. Хотя это здорово на бумагу писать, потому что глазами вы лучше запоминаете. Так устроена природа человека. Но если у вас нет такой возможности, берете свой мобильный телефон, там очень хорошие рекордеры речи есть, и записывайте мысли, слова, рассуждения свои, которые потом можно послушать и отредактировать уже в нормальном, хорошем режиме. Вы можете подумать, что пишете отчет, который является простым и понятным. Но читающие его люди могут не понять вашу главную мысль. Или, допустим, не отчет, а речь, лекцию прочитать. И вам может казаться, что вы читаете свою лекцию, и всем она понятна, все здорово, классно получается и так далее. А на самом деле попробуйте услышать себя со стороны. Поэтому проверяйте четкость и точность своих записей. А если это запись звуковых речей, то переслушайте их после того, когда напишите первый черновик. То есть, я очень рекомендую, особенно лекторам, кто часто выступает перед людьми, запишите свою речь, а потом послушайте себя со стороны. Иногда это очень здорово записать на видео и пересмотреть самого себя. А лучше это сделать не сразу, а сделать это через день. И на другой день, когда вы будете слушать себя, вы вдруг увидите, о боже, да что же я такое говорю? Ничего не понятно. Как же меня слушатели мои слышат? И что они услышат из моей речи, если я сам себя не могу понять? А ведь мне казалось сначала, что я подготовил очень хорошую лекцию. Видите, как здорово может быть? Поэтому используйте сегодня такой инструментарий, как запись речи, запись видео, чтобы себя потом послушать. Когда я пишу заметки, я использую Microsoft Read Aloud. Это специальное приложение для преобразования текста в речь, рассказывает Сесере. То есть и такие есть вещи, когда вы можете просто записать сначала на компьютере, набрать какой-то текст,
и запустить его преобразование в речь. Видите, сегодня в век высоких технологий такие вещи существуют. Честно скажу, я никогда этим не пользовался, я больше пользуюсь звуко- и видеозаписями, да, и потом себя переслушиваю. А кто-то может использовать это. И послушайте, что же вы набросали на черновик. И понятно ли вам самому то, что вы наваяли, то, что вы изобрели и сделали. И, может быть, это нуждается в очень серьезной редактуре, а может быть, вообще по новой все нужно сделать. Имея компьютерный голос, прочитавший вам то, что вы написали, вы можете сказать, является ли структура предложения неправильной, или же она не сошлась так, как в вашей голове. Вот видите? Вот 6 советов простых, но как они помогают. Поэтому не упускайте деталей, учитесь использовать эти детали, учитесь это все реализовывать, и тогда они вам здорово помогут. Чего я вам и желаю, в общем-то, прослушав эти вот несколько советов. Уважаемые друзья, мы с вами посмотрели еще один секрет успеха. Учись анализировать детали. А также мы с вами узнали, что, оказывается, есть подходы, как детали эти не упустить, как с ними можно работать и как это поставить себе на службу. Знаете, мне пришла такая сейчас мысль, что даже то, что вы можете научиться и поднять свой интеллектуальный уровень и работу со своим разумом и работу с разного рода деталями до такой планки высокой, что она может заменить все остальное. И способность изучить детали может выделить вас среди конкурентов. Вы можете стать классным специалистом, неважно, чем вы занимаетесь, да, вот. И руководителям это тоже очень важно. Не зря руководители используют для себя там и тайм-менеджмент, и все остальное. А тайм-менеджмент это вообще, это отдельная тема, отдельно нужно изучать, где детали играют важнейшую роль. Поэтому я хочу вам пожелать, пожалуйста, используйте вот эти вот небольшие советы, да, используйте их себе на службу, чтобы они вам служили и повышали ваше качество бизнеса, ваше качество работы и привлекали все больше и больше партнеров, клиентов, агентов, сотрудников и так далее, так далее. Сейчас я хочу вам пожелать всего самого наилучшего. Как обычно, я желаю вам любви, заботы, и сами любите и заботьтесь, и будьте счастливыми и радостными. Улыбайтесь, друзья. До свидания, всего наилучшего.